Здравствуйте, мои уважаемые зрители! На дворе у нас 21 марта, и сегодня в своем первом материале я хочу поговорить немного о будущем. О том будущем, которое наступит уже довольно скоро и с которым придется столкнуться в первую очередь именно Украине. Причем с этим столкнется подавляющая часть населения страны. А она столкнется с неизбежностью. Понимаете, можно сколько угодно обманывать себя. Но реальность от этого другой не становится. И вот, например, сегодня, когда мне сбросили один из последних роликов штатного пропагандиста киевского режима Арестовича, где он по сути плачет, рассказывая о том, что все, наступает неизбежная стадия надлома, и мы, по сути, если вы посмотрите этот видеоролик, ссылку на него я дам в текстовой строке под видео, это рассказ обреченного человека, который прекрасно понимает, что то дело, которому он служит, обречено, и он просто пытается на самом деле оправдать себя и подготовить себя к бегству. То есть, когда он говорит о моральном надломе, он в первую очередь говорит о себе. А еще готовится сбежать в какую-нибудь Варшаву, основать какую-нибудь варшавскую Некту и дальше рассказывать то же самое, о чем сегодня говорит Некта из Варшавы. Вот к чему себя готовит, например, Арестович. При этом он заставляет и дальше обычных украинцев сражаться, класть свои жизни непонятно за что и с абсолютно понятными перспективами. Вы знаете, когда сейчас обращаюсь, я с многими сумчанами общаюсь и рассказываю о неизбежности, вот первые 2 недели была такая агрессия, что меня просто никто не хотел слушать. Сегодня все больше и больше количество людей, понимая, что моя аргументация основана на реальности, начинают как минимум задумываться о будущем. Поймите, что проблема войны, она ведь стоит в первую очередь не в разрезе сражений. Кто кого побил, там, сколько солдат было убито, сколько было ранено, соответственно, соотношение потерь сторон. В первую очередь терпят поражение те стороны, которые не готовы к войне ни экономически, ни психологически. Вот расскажу, как это будет выглядеть на примере просто одного конкретно взятого города. Моего родного города Сумы, который в целом блокирован российскими войсками, но, как говорится, не сдается. Правда, его никто особо не трогает. И вот такая ситуация там происходит уже на протяжении 3 недель. Давайте заглянем немножко вперед. Уже в городе начинаются большие проблемы. Город на грани голода. Там не хватает медикаментов, там не хватает всего, что только надо. А впереди еще непонятно сколько такого безвременья. А теперь давайте на секунду прикинем, что вот все, боевых активных действий нет. Заключено какое-то временное перемирие. Понятно, что российские войска никуда отсюда не денутся. Представьте ситуацию, что даже с кем-то договорились по поводу того, что все, любые гуманитарные грузы проходят в Сумы, никто этому не сопротивляется. И у меня вопрос первый, как при этой разрушенной логистике, при взорванных мостах, которые эти придурочные патриоты взрывали, как все теперь можно доставить в город Сумы? Предполагая, что это не Россия. Вы можете себе сегодня это представить? И спросите у себя теперь самих, а кто в этом всем виноват? Кто повзрывал те мосты, которые не мешали абсолютно российской армии продвигаться вперед, но которые теперь мешают местным жителям жить нормальной жизнью? А теперь давайте забежим еще немножко вперед и подумаем. А вот я знаю, чем живет сегодня Сумская тероборона. Они только и ждут, сейчас начнется зеленка, мы начнем подрывную деятельность. Не начнете. По одной простой причине. Потому что ваши же семьи вам скажут: Вася, Коля, Петя, а ты не подумал, как я буду жить? А ты не подумал, что я буду кушать? А ты не подумал, каким образом в твоем родном городе появятся те или иные вещи, те или иные лекарства? В конце концов, как твой губернатор думает дальше думать об новом отопительном сезоне? Потому что если об этом не думать летом, то город вымерзнет. А они же об этом сегодня не думают. Они думают только о войне. О войне до последнего украинца. Причем все их действия обрекают этих самых украинцев уже следующую зиму на настоящую гуманитарную катастрофу, в которой, безусловно, на Западе будет обвинена Россия. Только жителям города, и не только города Сумы, от этого будет не легче. По-моему, современные правители Украины и многие населения до сих пор никак не могут понять, что война, которая сейчас идет, например, на территории Украины, она никак не может походить даже на Великую Отечественную войну. Когда 90 с лишним процентов населения были обычные жители, сельские жители, живущие натуральным хозяйством. Сегодня большинство населения Украины натуральным хозяйством не живет. И это ключевой фактор, намного более важный, чем количество даже тяжелой военной техники. И население страны, даже которое впало в временную истерику патриотическую, очень легко от нее охладеет. И именно об этом, кстати, и говорит Арестович. А еще он говорит, внимательно послушайте его, он же не дурак. А еще он говорит о том, что нас скоро, вот тех, кто призывал к войне, подавляющее большинство украинцев будет ненавидеть. И он абсолютно в этом прав. И уже через несколько недель, подчеркиваю, это если вот сегодня вот война закончится, на той ситуации, которая она сегодня есть, уже встанет вопрос, что жителям 200 с лишним тысячных Сум делать дальше.
А выбор только один – договариваться с российской стороной. А российская сторона поставит жесткие условия. Либо вы складываете территориальную оборону оружие и занимаетесь чисто полицейскими функциями для того, чтобы искоренить вот это мародерство, которое сегодня есть в городе. Либо продолжайте сопротивляться. И то же самое будет происходить и в Чернигове, и в Нижнем, и в других городах. Да, те города, которые поменьше, где привязаны к сельскому хозяйству, там ситуация будет несколько легче. Но там и сопротивления как такового по большому счету нет. Падают столицы областей, падает все остальное. И это, подчеркиваю, мы говорим, если вот сейчас все остановится в той стадии, которая есть сейчас. А если мы послушаем Арестовича, а он ведь подтвердил то, что я вчера сказал по прогнозированию военных операций на будущее, российская армия закончила перегруппировку, и она готовится нанести донецкой группировке украинских вооруженных сил решающий и роковой для нее удар. А представьте, что все это будет разворачиваться на фоне того, что посыпется фронт. Вот, собственно говоря, именно к этой ситуации, прекрасно ее понимая, пропагандист Арестович и готовит свою паству. Он пытается сбросить с себя ответственность и перекладывает ее на обычных людей, которые якобы потеряли веру в победу. Нет, они не в победу теряют веру, они перестают тебе верить. Ведь ты 5 дней назад еще рассказывал им о том, что вместе с Гордоном, вот этим сдриснувшим во Львов при первой же опасности, а он, напомню, раньше говорил, я Киев буду защищать до последнего. Как только первая ракета упала, сел в свой недешевый автомобиль и уехал во Львов. И оттуда призываю всех украинцев умирать. Так вот, 5 дней назад они вместе, смеясь, делили репарации, которыми они обложат Российскую Федерацию. А сегодня Арестович, как сопливая девчонка, рассказывает о том, что украинцы должны готовиться к неизбежному поражению. И вот я хочу спросить тех людей, которые 3 недели назад плевали мне в лицо, рассказывая, что вот, там еще подожди, мы сейчас русскую армию отгоним, и ты еще поплатишь за свои слова. Ребята, мне очень больно говорить то, что я говорю на протяжении 3 недель. Мне очень больно видеть войну, которая сегодня происходит на территории Украины. Но, к сожалению, она стала неизбежной уже в 2014 году. Более того, она началась в 2014 году, а 7 с лишним лет вы ее старались не замечать. А сегодня, когда эта война, начатая, повторяю, в 2014 году докатилась до вас, вы ищете виноватых. Виноват тот режим, который ее начал в 2014 году, который ввел армию для подавления инакомыслия на Донбассе в 2014 году, когда там не было ни одного российского солдата. Так вот, эта война теперь не только докатилась до вас. Сегодня действующий киевский режим агонизирует. И единственной его задачей заставить вас сражаться до конца, чтобы пролилось как можно больше крови, и чтобы потом нам было тяжелее залечивать те раны, которые всем нам нанесла эта война. Вот это то, что я хотел сказать в данном выпуске. Извините, что мои утренние выпуски немного эмоциональны, но по-другому я сегодня это описывать не могу. Мне действительно очень сильно болит душа за мою страну, за мой народ, который нагло, цинично обманывал и насиловал их правительство, заставляя делать то, что при других обстоятельствах мой бы народ никогда бы не сделал. Но слава богу, этому скоро придет конец. На этом теперь точно все. Следующий обзор будет посвящен ситуации на фронтах и традиционно выйдет через несколько часов. До свидания.